Удар по Москве. Небо агрессора запылало огнем. Ночь на 26 октября отметилась одной из самых массированных атак дронов по территории РФ за всю войну. Сразу 82 беспилотника были зафиксированы в воздушном пространстве России. Все они были якобы сбиты, но в Тульской области, где официально насчитали 26 дронов, местные жители услышали не менее 10 взрывов и видели яркие вспышки в небе. Один из дронов шел на столицу. Он упал на подлете, экстренные службы прибыли на место. В Рязанской области беспилотники атаковали район около аэропорта Протасово. Небо над центральной Россией уже не считается безопасным давно. Беспилотники регулярно долетают до ключевых областей, и все чаще тревога звучит не на границе, а под окнами Кремля.